зал играл. То, что сделано Головиным совместно с Виахольдом, бесспорно драгоценность. Целая груда драгоценностей, сверкающих столь ослепительным блеском, что глаза разбегаются, не знаешь, куда смотреть. Работа над постановкой «Маскарада» продолжалась несколько лет, без перерыва. Мы с Виахольдом старались использовать все новейшие средства театральной выразительности. Это была сама энергия, порыв и творческое увлечение работой, которое заражало всех нас, участников спектакля. И вот ярко освещенная зала, костюмы и наряды, довольные и самодовольные лица, прекрасные декорации. Театр был полон и торжественен. Это было новое слово в театральном искусстве. Зал – часть представления. Декорации прекрасны, как Петербург. Великолепный маскарад. Наша генеральная репетиция состоялась в тот день, когда на улицах Петрограда уже раздавались первые выстрелы финляндской революции. Я и Виахольд перебегали Невский под выстрелом. Я шел на маскарад с Петербургской окраины. Днем по этой же улице двигались массы народа, требуя хлеба. В городе стреляли. В театре этого почти не было слышно. За него били куранты каждые четверть часа. Кто-то уже потерялся.
Что такое искусство? Может быть, это новые технологии? Data transfer complete. Но этого мало, правда? Давай добавим немного цвета. Красиво, но чего-то не хватает. Чего-то настоящего. Хотя, давай посмотрим под другим углом. И выйдем за рамки привычного. Конечно, искусство — это новые формы. Но как же чувства? Без них это просто оболочка. Так все же, что такое искусство?